называемый частный дом, построенный после войны. Здесь проживала мастер по шитью женской одежды Аронова. Она шила платья, костюмы, пальто и прочий женский ассортимент. Кто сейчас То сейчас он проживает, сказать затруднительно. Это э, перекресток улицы Павлова и... Нет, это, подождите, подождите Красина, это Троицкая, Троицкая и Покладова. Покладу, покладу. Это по нынешнему покладу бывшая Карла Маркса. Угу. Так, минутку. Вот это бывшее зеленое хозяйство. Угу. Пое поехали. Бывшее зеленое хозяйство. Видите, тут что от него осталось. Угу. Так, вот это территория бывшего питомника садовода Бера. Это забор, наверное, еще тех времен, вот, да, да, вот да, этот да. маленький? Да, да, Значит, в вот сельское он. время здесь была организация зеленое хозяйство. Мы видим остатки ворот, там находился дом садовода Бера. Он сохранялся до 60-х годов. В настоящее время разрушен. Угу. Здесь находились вот эти... Э, Саженцы, э, скуль... и статуи, статуи. Статуи, так. расскажите о статуях. А? О статуях расскажите ну, статуи средневековых воинов-рыцарей. И здесь их было на аллее в количестве 12 статуй. Затем, после, после Октябрьского переворота, их куда-то переплавили. Сохранились четыре статуи. Они стали в сквере, где находился бывший кинотеатр «Днепр». Когда был построен значит, Днепр, значит, на фасаде был портрет Сталина высотою 2 метра. Какой-то партийный дети заявил, какое вы сочетание между портретом Сталина и этими синяковыми воинами. Эти статуи были демонтированы, находились на территории дорожно-ремонтном, строй управления на улице Парковой. Затем две статуи были выкуплены грузинами, увезли в Грузии и поставлены на могилах. Две статуи под... позже, когда был открыт Кровельский музей, в 1975 году две статуи стояли у входа. Входят, одну статую украли, одну статую перенесли в музей, где она экспонировалась до ремонта. В дальнейшем сегодня рассказывал, вы разговоры,